Хесусу привет. Нет. Братишка, приходи на антихайп фестиваль. Хесус, респект, давай, прилетай, залетай. Хесус, 27 февраля в Москве у нас большой антихайп а фестиваль. А он в Москве живет? Да. Приходи. Да, да, в -а Москве. -а я -а. бы с удовольствием пришел. Я бы не то, чтобы пришел, я бы прилетел. Но. Блять. Сука. Падла. Не, не, не они, не они. Я. К сожалению, я сейчас не в России вообще. Я уж давно не в России. Может быть, даже из вас, зрителей, кто-то не в курсе. Вам надо проверить также тайминг и кол, вай вид, появления подписок у стримеров с накруткой. Обман рекламодателя из заработков. Нет. Так... так вот, я вообще-то в Америке живу, в Нью-Йорке. А вы не знали? Я в Америке, ребята. Yes! под плеер посмотреть, там же все написано, под плеером вся информация. Вот. Э, поэтому, блядь. Обидно, конечно. Обидно. конечно. Мы тебя пишем там в гримерочку, все по красоте, приходи. 10 часов рэпа, Леда, Крэзи Мега Антихай. Антихайп. Крэзи Мега комики, стендаперы, еда, пиво Удастся, и кайф. У в только злобные геи, так что все будет охуенно. Большой респект, приходи, реально, мы не шутим, если хочешь, напиши. Да, если... пригоняй, пиши а в соцсети там. 27 февраля антихайп-фестиваль и все такое, большой респект. А, он в Америке? Ну ладно, братан мы, мы тебе скинем ссылку на трансляцию. И все. Мы тебе пришлем логику антихайпа. Ну ищи, хорошо, братан. ну уехал в Америку, значит. Пришлем тебе книгу охуенную. Логика антихайпа. Присылай Главное, адрес тогда, мы главная тебе книга в русской любой. литературе Большой за последние схеме. 400 лет. Все, все, досматриваем. Ну я не знаю, кто где живет, уже все разъехали. Кто в Америке, кто, блядь? Сюда, блядь. видали, кто мне респект выражает? Слава КПСС, нахуй. Сюда. Все. <laughs> Бля, ну, не, вообще сходить на какой-то концерт это круто, особенно если тебя туда приглашают такие товарищи. Но нет. нет Все же я в Россию пока не готов. Даже ради такого я не вернусь. Даже ради такого. Я даже не знаю, что меня может заставить вернуться в Россию. Ургант, если позовет к себе. И то я, так знаете, еще подумаю. Я подумаю, блядь. Я молюсь. Я молюсь на то чтобы Хе